Песня готовилась в Запорожье, песня, которая завоевала Гран-при, песня, которая стала песней года 93 на Украине, песня, которую написал мой очень близкий друг и начальник Евгений Пасечник. И я от всей души хочу сегодня поздравить его также с такой прекрасной, удачной песней, которая звучала на телевидении и на радио. Итак, для вас поет Сережа Косаренко.